Значит, политика. Все игрались в политику, никто не дал на себя не хотел брать ответственность по э, тарифов. И я не скрою что у нас одни из самых низких тарифов в Украине. Но, судя по тем цифрам, которые я вижу, можно считать, что у вас в принципе их нет. Да. Да. Вот. А это лечится, то есть мы приучили наших жителей, что с 2008 года мы живем по политике

один из тезисов, с которым я приехал, что мы уже давно должны прийти к тому, что невзирая, мы все прекрасно понимаем, невзирая на то, что ну, материальное положение людей, наших, наших граждан на сегодняшний день э, достаточно непростое, но в то же самое время мы должны понимать, что предприятие, которое обслуживает есть, э, нашу с вами жизнедеятельность, мы привыкли к тому, что э, мы пришли домой. Вода течет, само собой разумеющееся. Канализация работает, само собой разумеющийся факт. Дома свет есть, как бы тоже, оно как бы должно быть. Но мы и очень часто не задумываемся о том, что за этим всем стоит очень сложно. А, то есть, понятное дело, что тариф должен быть экономически оправданный, что он не должен быть завышенный, но он и не должен быть ниже себестоимости, потому что на сегодняшний день это предприятие, как любое другое как автостанция, как бензоколонка, как любой, как завод, как любое другое предприятие, на котором есть люди, затраты на электроэнергию, которую обязаны платить, людям надо платить заработную плату и так далее, и так далее, и тому подобное. То есть, поэтому я хочу что сказать, надо уже пора прийти к тому, что и руководство города, и руководство предприятия, и депутатский корпус в том числе должны прийти к тому, к совместному единому решению о том, что тариф надо приводить в соответствии с современными экономическими реалиями. Как бы это ни было ну, неприятно и как бы это ни было иногда даже больно для населения и все остальное, но сегодня реалии вот такие. И, грубо говоря, вот стоит руководитель предприятия, который каждый день должен приходить на работу к своим сотрудникам и объяснять почему арестованы счета почему нет ПСМ -а, почему ну, в, в очень многих случаях не платится заработная плата этим же людям которые ваши же соседи вот, и так далее и тому подобное поэтому это вопрос номер один и вопрос номер два я, я просто уточниться можно? дело в том что у нас калифы ну, на данный момент они находятся уже в завершающей стадии расчета нет, ну просто, мы, вы, да, вы мы же работаем все равно, над этим вопросом. Вы же все равно будете подавать на да да, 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 То есть, соответственно, с ноября месяца мы то есть, занимаемся будет именно... голосовать вот. депутатский корпус. Да. Соответственно, это надо будет объяснять каким-то образом население. Да, и потом обгрунтовано. Ну, мы считаем то, как, именно на который мы конечно, выходим. А дальше конечно. депутаты будут принимать решение, сколько он будет. Ну, то есть, в каком это ракурсе будет. Если это будет там 7, 3, 4, то есть... Именно вот эти... И что у вас по дебиторской задолженности? Что Вам, сколько должен? Вы можете да. так в общих словах? В общих словах? Ну, задолженность населения, задолженность юридических лиц за оказанные коммунальные услуги. там небольшие. Я лучше уточню потом. Да. Потому что а, оно меняется. А, среди... Атомная станция 340 тысяч должна по вашему взгляду. Скажите. А вы не подаете в суд? Нет, мы подаем в суд. А я вам объясню, почему они не подают в суд. Потому что у них арестованные счета, у них нет возможности заплатить державный мыток, судебный сбор. Поэтому они не подают в суд. Все очень просто. Это проблема претензий, претензийной работы всех коммунальных предприятий. На сегодняшний день позывач должен заплатить единый державный мыто и судебный сбор при арестованных счетах и при э, минусовом балансе они не в состоянии это сделать физически. Мы как бы сейчас на нашем уровне мы поднимаем этот вопрос и по коммунальным предприятиям это большая проблема для ну, для всех. Поэтому тут вопрос. Но по дебиторской задолженности, пожалуйста, уточните. Особенно по... то есть население я понимаю, но по юридическим лицам посмотрите дебиторскую задолженность, там надо З ПКБ, з міського бюджету, викрадались кошти. Фінуправління нам прислало і каже, у вас вкрали 132 мільйони. Документи теж зникли. Шість кримінальних проваджень, які відкривались за певні преференції правоохоронці на чолі з. Прокурором області Шацьким, начальником ОМВС Ольховським і начальником СБУ Шмідьком не розслідуються це кримінальне провадження. В результаті чого і виникла ця заборгованість. Гроші вкрадені. Але незважаючи на те, що навіть при Януковичі ці кримінальні справи були порушені. Оляховський, Шацький і Шмідько їх затормозили. Подивіться дачу Шмідька під Борисполем, яка стоїть 10 мільйонів доларів. Він до сих пір перебуває на посаді. Подивіться декларації цих керівників. І саме через бездіяльність, м'яко кажучи, я хочу сказати, співучасть у злочині цих керівників. Які не відповідають на посадах, це їхнє щастя, що нема Йосифа Вісаріоновича та Ловрентія Павловича. Уже б давно вони були розстріляні як шкідники. І саме виникла заборгованість. Із цих кримінальних справ навіть жодному не пред'явили про підозру. Ви розумієте, що це таке? І що можуть вони зробити, що може міський голова зробити, що можуть депутати зробити? Так от, колишній міський голова за те, щоб не розслідувались, злочини дав двохкімнатну квартиру начальнику слідчого управління області Реценко. Я хочу вам нагадати, знаючи закони, я працював в Верховній Раді, що є стаття 2 закону про місцеві адміністрації. Пункт 2 значиться. Тури. Міліції, СБУ, податкової постільним дівчикам, і ніхто не може їх взяти. А це 35 мільйонів. Іванівсь, я вас прошу, ви чуєте? Ви вже, ну, ви ж вам а я вам кажу: ну, і хай вони повернуть ці 35 мільйонів. І у нас заборгованість менше стане. Це у нас дуже скромний Павло Олексійович, який боїться з ядерних бандитів вимагати ці кошти. О чому справа? Ви знаєте що? Я їх надивився вдосталь. Розумієте? І знаю, що це таке. І можу сказати, не, от, от, не говоріть, що атомна станція є посадові особи, лохматов, сідаш і всі інші, які вганяють борги, щоб забрати техніку, а потім ОСМД, коли створиться, надавати їм послуги. Ось звідки ноги виросли. Чому вони три роки мовчали про борги? Ви просто не володієте ситуацією. Підійдіть, я вам розкажу, то, що бреше пан Чупров. Це одне. І ніяких домовленостей ще немає. По крайней мере, нам об этом ничего не известно. Павел Алексеевич ведет сепаратные, какие-то подкулисные, подковерные и, переговоры. Я вас прошу, ну давайте мы отойдем от этих громогласных заявлений. Я вас прошу. Все, Жодного и, слова неправды и, я не сказал. И, пожалуйста, пожалуйста, Вы и, чуете? Закончим. Я сказал только правду. Я приехал сюда работать с людьми, они слушают громогласные... И коммунальные послуги не нужно подвешиваться, нужно прекратить воровство. Все. Спасибо большое, Иван Евгеньевич, Владимир. мы обязательно учтем. Да, да, я бачу. Письмо с просьбой уточнить сумму задолженности, поскольку ну, так сложилось, что количество документы на покрячестве сегодня нет. У ну, меня просьба карточка как можно быстрее нам ответить на, на, на это письмо, потому что это ключевое для составления наших предложений больше <сосы> Присутствует подписчик решение. <сосы> ну, это сильно связано с тем, что ну, давайте, давайте ну, чтобы мы не ходили по кругу, у вас сроки приблизительное понимание есть, это до конца года. Да нет такой задолженности, а то все они выдумали. Документов то не мая, вкрали. Можно? Я хочу просто уточнить. Вкрали документы. У нас есть города-спутники, в которых тоже работают коммунальные предприятия, такие же водокомнал, ПКС. Но не одна атомная станция не блокировала ни счета, не занималась вот такими вещами. Это они хотят технику отобрать находили, для ОЗНД. Все находили общий язык. Общий язык в том плане договора о структуризации. Два миллиона были по договору на 10 лет. И это есть факт. Вы боитесь сейчас же какую-то часть сделать для именно предприятия и для всего города. Я не понимаю просто, в чем причина. У нас атомная станция, или мы все вместе живем в этом городе? Нам что, просто... Я, да, пусть нет, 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 я просто хочу утвердиться в том, плане. сколько по Я просто к чему? Была руководителем на этом предприятии я с ноября месяца. И как только я пришла, сразу же 16 числа мне приносят именно все проигранные суды. Это то бишь, заранее, досрочно все было проиграно специально, именно за полгода до высшего суда, до, выше, до высшей инстанции. То есть вы понимаете о чем? Загоняли в Маилу ПКС, Чупров, это Лохматов, кто? вся эта комарилья. Это то, о том, он что, он что он вы говорили. Подождите. Да. Значит, Именно о том, том что, что вы галерии. говорили. Если вы пришли сюда с целью создать какое-то шоу... Да не, не, не шоу! Вы что шоу? приехали? Пошептаться? Пошептаться с Чупровым? Чупров миллионер, а вы еще не... не я не приехал сюда шептаться ни с кем. Я приехал сюда заниматься работой. Если вы хотите, вот это и есть работа. если вы хотите, пожалуйста, вы имеете возможность созвать пресс-конференцию. Вот все есть работа. Вот все есть работа. Все наши работы у нас есть утвержденный порядок ДНР. и там пресс-конференция ваша не предусмотрена. А почему? Ну, Пожалуйста, у вас есть возможность. Мне не поступало предложение. У вас есть возможность созвать свою пресс-конференцию, пожалуйста, и у вас есть на это полное право. Ну, от сьогодні ви великий начальник, а завтра поміняється влада і знову ви станете дурним. Ви так хочете сказати. Я міський голова колишній, був розумний. Громада мене обрала, а тепер я став дурний, тому що не міський голова. Я розумію, от я вам та, так само говорю по аналогу. Я вам, Розумієте? Я вас ще раз говорю, Іван Вітіч, я поблагодарив вас. Я вам кажу, що, що робить Чупров, Лохматов, Сідаш, оця шайка. Яка хоче забрати техніку за копійки, використовуючи виконавчу службу, а потім, коли СМД буде, надавати послуги вже по таким захмарним цінам. От їхня мета. І правильно Волкова сказала, що на других станціях такого немає. Розумієте? І всі ці борги не маєш документів говорять, звідки борги взялися. Це борги намальовані чупром, лохматом. І це зграю бандитів, яким пора мільярди краду з атомної станції. Де ваше керівництво області? Де всі силові структури? Я вам покажу, скільки іван, мільярдів крадемо. Ну, Документально вам покажу. Давайте. І ви повинні це знати. Іван, ну... А не володіючи питанням, приїхали розвісти. У нас хоче зазвичай, пожалуйста. Дайте защання, Іванчук. Ви знаєте, що у мене я в цьому році 71-го року. Розумієте? І в мене серце болить за це місто, на відміну від вас, якому начхати. Що тут робиться? Ну, це слишком громогласне заявлення. Та не може воно більше боліти, ніж ми. Це не красиво, як мінімум з вашої сторони. Ну, начхати. І непрофесіонально. Як бувшого городського голови і депутата всіх созивів. Як мінімум це не професіонально. Я... Не надо его стыдить. Ну все, я хочу поддержать, потому что... Я, я вы... вас прошу, пожалуйста, сейчас, вот для того, чтобы не было присутствия коллег-журналистов, присутствия местной власти, в моем присутствии, присутствия руководителя предприятия, присутствия депутатского корпуса и городского, и областного, вот, всех уровней, которые Сказано. что на сегодняшний день, в ближайшее время существует договоренность о подписании мировых соглашений... Договорняк. І договорів реструктуризації між станції і міською владою. Ви не чуєте, що немає цієї заборгованості, вони нам повинні 35 мільйонів. Що ви толдичите? Хай повернуть 35 мільйонів. Чубров, брав квартири, брав! Порівняно з 100 35 мільйонів. Заберіть у своїх ментов, прокурорів, суддів, дівчат з вулиці. Заберіть. і отдайте ці деньги і раді от в одні ворота. Потому что ядерная мафия купила всех прокуроров, ментов и СБУшников и квартирами, и ежемесячными зарплатами. И вы этого не знаете. Сколько возится. Спасибо станции. большое станции за то, что Разбирались уже, до да разбирались, что город голый был. И со и от городской власти... Когда будут подписаны договора реструктуризации, мировые уводы и план по разблокированию работы предприятия? Антонина Владимировна, вас такой путь устраивает? Да. Спасибо. Следующий вопрос. Разблокирование, следующий вопрос. Значит, коллеги, есть, есть, ну я бы не сказал, что это проблема, есть у меня вопрос по использованию денег местного фонд.

положение про экофонд в новой редакции, в котором прописал норму, что местные экофонды формируются здесь у нас на месте, и перечень мероприятий утверждается тоже здесь на месте. Значит, и хочу еще сделать, мы как бы этим вопросом не первый год занимаемся, изучали ситуацию по всей Украине. И на сегодняшний день только Запорожская область своим решением через областной совет утверждает перечень мероприятий по местным экопрофилам. Ни одна другая область в Украине этого не делает. Утверждение через областные советы идет только по областным фондам охраны окружающей среды. Значит, помимо этого я хочу сказать, что тот экологический налог, который платится нашими предприятиями, а это в основном тепловая станция, значит, 25% этого налога остается у нас в городе, 55% идет на областной э, бюджет и 20% идет в государственный бюджет. Но при этом за все время существования экологического налога и... Э, экологического фонда, как нашего местного, областного и государственного. Город Энергодар ни разу не воспользовался средствами ни областного бюджета, ни государственного В 2005-м использовал mm -hmm. ну, на золото. Другой законодатель. Вот, поэтому мы на сегодняшний день, э, приняв те э, решения через городской совет, считаем, что это вполне соответствует нормам сегодняшнего закона. У нас кладовище розташовано в в геологічний нахил в сторону Дніпра і е, розрідженням всі ці води йдуть до нас, в каструлі. По початковому проєкту цвинтарі у нас повинен був бути за дорогою, тому що по тих умовах е, капсулізація трупу в суглінках, тобто на тій стороні. Ну, а коли почалось місто, я тут сам початку в сосінках перше, І так воно й пішло. Уже зараз сосінки кончаються. У нас нема більше місця, то безпосередньо вже зона житлової забудови. Прохання яке, вирішити питання через обласну держадміністрацію, райдержадміністрацію, щоб ми там, де раніше планувалося, для, е, отримали місце для будівництва нового кладовища. Це буде, будуть вам за це вдячні всі жителі міста за вирішення цієї проблеми. У нас вже немає де хоронити людей. А нам пропонують іще в пісках на другій стороні, але це ж ухи в сторону Дніпла, Дніпра, геологічний розйом, ви ж розумієте, і через пісок енергодар розташований. На гранітній плиті, на неї насипаний пісок. Нікуди вода не дінеться, вона йде, а розріження охвачує все. І тому у нас дуже багато випадків СВС, це синдром незапної смерті. Це інформаційне поле. І дуже багато людей цілком здорові, <кій> нічого не боліло. Прийшов, став, зупинило серце і все. І всі ці. Люди в Енородарі це знають. Ну, пишуть остроє, сердечно, -сосудисто. Ну, як завжди. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, я вас дуже прошу. Я думаю, Павло Олексійович забув цей зі скромністю. Він природжена скромність, розумієте? Я вам кажу, що ви скромний. Вы секретничаете, и а вы... я и не знаю. Если а, вы... бы я знал, я не питал уже, бы не пытался. Уже получил предварительный договор. То, то, о чем вчера АТОшники просили встретиться с, с лесниками. Услышал поддержку и готовы в стенах об администрации встретиться и обсудить А при чем тут АТОшники доклад?